самое интересное, что мы можем приобрести ремонт от застройщика по цене всего там порядка 36 тысяч за квадрат. Это даром. Таких цен нет вообще. Это будет, причем с сантехникой. То есть на такую квартиру в 35 метров ремонт обойдется в 1 300 000. Плюс квартира 10 миллионов. Ремонт 1 300 000. Мебели докупите. Парковку себе возьмете. И вообще как сыр в масле будете кататься.